будущей кухне стены, пол и потолок обшиваем рейкой, делаем каркасы. В том числе и каркас камина. Кухню в итальянском стиле трудно представить без камина. Широкий очаг нашего электрокамина и эффект живого пламени создадут в столовой особую атмосферу комфорта. Эффект живого пламени – это результат испарения воды под действием ультразвука. Пар подсвечивается, и кажется, что в камине горит настоящий огонь. В доме наших героев была обыкновенная дачная кухня с привычной вагонкой. Вагонка и довела хозяев до споров. Какой должна быть новая кухня? Наше решение – эргономичная кухня-столовая в итальянском стиле. Часть стен мы заштукатурили, часть отделали искусственным камнем и кожей. На полу и потолке массивная доска из древесины дуба. Появились и декоративные балки. Цветом и геометрией мы разделили пространство на две части. Новый гарнитур, полный комплект современной техники и хорошо освещенная рабочая поверхность – это кухня. В столовой мягкий диван, стол и, конечно, камин. А настроение всему интерьеру задал текстиль. Классический дух Италии отражен во фруктовых мотивах. Вы помните? Тусклая вагонка, выцветшая мебель, низкий потолок. Этого наши герои никогда больше не увидят. Воспоминания о старой кухне останутся за этой дверью. Совсем другое дело. Что ждет наших героев за новой дверью, узнаем прямо сейчас. Заходите. Добро пожаловать. Ого! Ого! Фантастика! Да. Мне не хватает слов даже описать такую красоту, как вот красиво сверху. Как уютно. Это даже не, как будто не у нас дома, как будто бы в кино попал. Интересно, я смотрю, камин здесь даже, да? Ой, камин! Камин на радиоуправлении. Камин! Какая красота!